Поэтому не надо никакой там рекламы этих вот звезд, платить им деньги, у нас свои звезды есть. И можно это делать тем людям, которые этим пользуются, и приглашают людей пользоваться, приглашают, не рекрутируют, а приглашают и пользуются, а не для продаж. Продавать эту продукцию – это моветон, это некрасиво. Это как все равно покупать или продавать женщину. Эту красоту, это разные вещи. Это философия этого дела. А некоторые думают, что это надо торговать, что надо распространять. А мы уже не раз говорили, что распространяют только болезни. Мне понравилось вчера. А? Я говорю, мне понравилось вчера. Распространять только было. Есть что ответить, да? Да, нам многие говорили. А Вифлеем плохо пахнет. Я говорю, а пахнет для тех, кто не понял сути, для чего это нужно. А мы наоборот говорим, пахнет. Но как? Поэтому нету слова дорого или дешево. Нету такого слова. Это для меня дорого. Для женщины не должно быть дорого. А сколько стоит женщина? По-разному. Как тебя оценивает она. И как она воспитана. Я правильно говорю? Вот она жизнь. Это все равно, что продажа детей, женщин, красоту. Сколько стоит красота? Ну, сколько она, кто ее как оценивает. Кто-то дает миллионы, а кто-то дает 30 За рублей 150 рублей, да, говорят, да еще дорого тоже. Поэтому и мужчины так себя ведут, женщины. Потому что они сами себя не ценят. Что это женщина, это не товар. Это произведение искусства. Вот она. Это говорит вам не знающий толк в женщинах и не познавший до конца слесарь-монтажник бывший, правда? Бронислав, знаменитый. Да. Чем Слесарь, говорит, слесарь. Да. Слесарь. Какой же ты слесарь? Ой. Ну да, Так хочет этот человек, да, донести вот до сознания именно действительно женщин, девчонок молодых, которые еще только начинают жить, что здесь вот именно с нашими возможностями, благодаря вот таким людям, да, Бронислав вот 2 дня вот просто взял и вот как бы посвятил вот мне, да, а я вот должна свое сознание это поменять, перевернуть все внутри. И вот этот человек хочет достучаться до моих мозгов и до мозгов других женщин, да, людей, мамочек, бабушек. Ради чего? Ради того, чтобы мы счастливыми были, свободными, красивыми. Ну, если я это не сумею, хирург себе сделает. Достучиться молоком по твоим мозгам. Да. Но лучше это сделать не в мои годы, как мы пришли сюда и узнали это 55-60 лет, а немножко раньше, чтобы воплотить в жизнь свои цели, не мечты. Потому что мечт у людей много, у каждого своя, и о них не надо говорить. Надо просто это сделать. От цели к цели, от цели к цели. И когда, наконец, сделать, потому что мечта, она не стоит денег. Это нечто материальное. Она не может иметь цену. Это познали те, кто вместе со мной, наверное, сделав новое звание, может быть, в ажиотаже, что это делаю я, пошли за своим вышестоящим оплайн и прыгнули с ним к
кормящая мать 4 детей. 4. И тоже крутили у виска они. Ты что делаешь, Марина? Оля, как ты можешь это понять? Они прыгнули вместе со мной. Это беззаветная вера. Не надежда на кого-то, а вера в то правое дело, в котором мы уже здесь почти четверть века. Вот она жизнь. Кто может выбрать что-нибудь лучшее, как насладиться жизнью и ездить, ехать то, что компания дает. 3 раза в день, 3 раза в год ты едешь на эти конференции, видишь разные страны, видишь разных людей. И оказывается, культуру не надо переносить. У нас своя есть культура. Она нисколько не хуже. Вот сейчас мы сидим в этом святом месте, где ученик Сергия Родонежского, Савва Старожевский, молился за то, чтобы те земли, которые мы оставались неприкосновенными, те люди, те основы православия хотя бы остались у этих людей, чтобы никто не нагнетал на них свои чуждые им нравы. И вот здесь, конечно, приходит очень многое на голову. Вот мы сегодня посидели там на лавочке, подумали в тишине, подумали, а что будет завтра с нашим поколением? Что они могут рассказать? И мы здесь, сюда пришли, чтобы, оказывается, что было рассказать нашим подрастающим внукам и правнукам. Сказать, а дед-то жил не просто так. Не коптил это небо. Дал людям возможность жить материально зажиточной жизнью и осуществлять свои цели. А прийти, уйти – это просто добровольное дело. Колхоз тоже добровольный. Захотел – вступил, захотел – нет. А вступил – уже будет это раскулачивание, если ты будешь хорошо работать и будешь приобретать что-нибудь для себя, облегчать свой труд. Или просто разверст. Будут отнимать, грабь награбленное. И хаять ту власть, которая будет. Она будет демократическая или капиталистическая, это не имеет значения. Никогда не задумывался над этим, просто некогда было это делать. Мы работали как говорил наш президент, как негры на галерах. Только галеры для нас неприступны. А вот все остальное работа, да. Вот жизнь. И думаешь, Господи, неужели я всю жизнь потрачу, работая на детей хозяина? Как же свои, которых я не вижу? Вот это вот каждый раз все по-новому здесь видится. Да. Поэтому приезжайте чаще в храмы, неважно какого направления, католические или мусульманские мечети, или это будет синагоги, это не имеет значения. Бог един. Един, да. Угу. Извините. Ага. Спасибо, Бронислав.